Дорогие друзья, дорогие земляки, петербуржане, эмиграция, я присоединяю свой голос, голоса тех жителей нашего города, которые выражают протест против искажения его исторического облика, против разрушения исторических ценных зданий, скверов, каналов. Нам повезло, что мы родились в этом городе, но это ко многому обязывает. Это обязывает к тому, чтобы отвечать за этот город, потому что нам с вами повезло, чтобы мы родились и жили в самом красивом городе мира, в самом замечательном городе России, который является воплощением нашей отечественной истории и нашей отечественной культуры. Мы не должны подавлять ни один волос, кроме, так сказать, на голове этого замечательного нашего города. Мы должны бдительно следить за тем, чтобы наши чиновники, современные наши бизнесмены, наши бюрократы, наши торгаши не растащили этот город по камушку, не распродали его, не исказили его исторический облик под предлогом того, что это здание обветшало, этого сквера не было на плане и так далее и тому подобное. Потому что то, что разрушено, уже обратно будет не восстановить. Мы должны бдительно относиться к всем действиям наших бюрократических систем, которым часто говорят наплевать на исторический облик нашего города, которым в угоду наживе, в угоду деловым соображениям, готовы продать и уничтожить то, что обратно восстановить уже будет нельзя. Прежде всего, это имеет отношение к строительству башни «Газпрома», это мечтин патента на Охте, который искажает небесные черты, я цитирую слова великого интеллигента, замечательного Дмитрия Сергеевича Лихачева, нашего города. И мы не должны позволять ни в одном случае, не должны уступать ни одной пяди исторического облика этого города в угоду сиюминутным соображениям чиновников и торгашей. Я думаю, что если мы все объединимся, если голоса миллионов жителей нашего города и всех честных граждан России будут присоединены к нашим голосам, то мы добьемся победы и защитим свой родной город, как мы защитили его в годы Великой Отечественной войны. Я прочитаю стихи, которые вот только что написаны в связи с этим митингом. Этот город, где с тобою мы когда-то родились, где над солнечной небою вознесен кораблик ввысь, город, бывший Ленинградом, на гранитном берегу, что в жестокую блокаду мы не отдали врагу, где плывут в порядке строгом 100 зеленых островов перед Родиной и Богом, мы в ответе за него. За него войну сложили честно головы отцы, эти парки, эти шпили, эти храмы и дворцы. Не сменяешь на монету, за валюту не продашь, потому что город этот не газпромовский, а наш. Отражение в канале и закатов алый дым от фашистов отстоим, и от этих отстоим.